Здорово! Привет, чё, как сам? Как сам, как играю? На чё гитару-то приволок? Да я ж заявку подал. На Евровидение. Чё, в натуре, что ли? В натуре не бывает. Нифига. Ну чё, Россию надо как-то выручать. Ну да. А то отправили кого-то там, Серёжу, Лазарёк он там, или кто-то Пузырёк, блядь. Ну. Ну чё-то надо делать, блядь, реально. А чё тебе Сергуня за это не угодил? Да кого это Чепушило там сделает, ёпки? Ну он чё, думаешь, музыки, что ли, волочёт? Он как Волочкова в ней волочёт, блядь. Чё он мне, возле костра, что ли, там сидел, что с гитаркой, нормальный да музон, что ли, лобал? Конечно, посидел у продюсера на коленочках и всё. Ха-ха-ха! Точняк! Да он сто пудов нашего подъездной романтики на гитару ни разу не лобал. Ты чё, какая романтика? Он вообще, походу, лобать не умеет, он даже аккордов не знает. У него ни голоса, считай, ничего, ни петь не может, короче, одна только морда смазливая и всё. Я не знаю, что он тупо мордой, что ли, хочет Евровидение победить, блядь. Точняк, надо, блядь, ты-то написал хоть что-нибудь сам, а? Ну, как тебе сказать, ну, накидал там, конечно, маленечко. Ну-ка, давай, показывай. Давай, чё покажу, хули, раз интересно, чё. Ну, там, короче, со среднего аккорда начинается. Пацаны и улица родная, я вас в свои карманы положу, привезу в Европу голубую, ща я вам Европу покажу, привезу в Европу голубую. Чё, нормально так это? А ты чё это под словом голубая-то имеешь в виду? А, ну то что педики они там все, я-то нетолерантный, мне похер. Тогда нормально. Так ты в курсе, что там по-английски-то все поют? Не отвечай. Ну? Да, что-нибудь накидаем каких-нибудь слов тогда английских. Давай. Мазафака. Ага, это, yesterday, everyday, манды, воробей. Давай так и сделаем. Манды. О, слушай, короче, а что-нибудь, давай что-нибудь, короче, в песню еще про наших шкур ставим. Им что-то и приятнее будет, а? Это, давай ты про Зинку ничего не будешь говорить, ну ты понимаешь. А почему это? Ну она обидится, она же не такая, она другая. Опа, я не понял. Не такая, в смысле, ты че такое-то? Ты че пол района сейчас опустил и Зинулю поднял, что ли, свою или че, братан? Да ладно, твоя песня, пиши, что хочешь. Конечно, моя песня, буду писать, что хочу. Там же это, шоу еще надо сделать, ё-моё. Ну там на лыжах покататься, на коньках кувыркнуться. Ну ты же мне поможешь? Ну да. Ещё какие проблемы? Пацаны и улица родная, я вас в свои карманы положу, а привезу в Европу голубую, ща я вам Европу покажу. Семками всю площадь мазафака, каждую высотку everyday. Мы не понимаем ваших этих, тех, кому хотим дать пи***ей. Наши бабы, я вам отвечаю, все такие beautiful вообще. У Маруськи вот такие сиськи, Зинка ж разбирается в борще. Я простой пацан из подворотни, а Евровижн это не для нас. А сейчас Колян покажет шоу, захерачит вилку себе в глаз. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, комментируйте. Пока!